Идешь по моим рекламным микрофонам. Это вечер, парламент вечер, где я классно ведь ангажи курит. Сегодня к мотиву на геологию астромиц, как терапия, мы зацели астаться от перейда. Нигим кисите с Росковым коалиционным бурю астаться от перейда. Если зачем ты нам желтое вообще пьет? Это Росков зачем? Ուշացած կներեք, հա, դա։ Բերեք սերտած փառաբանիկ գողնակ Աստծո, երեք բարի մա, մկետոններին մա, դու Աստվածորդ ձեզ, զորացնի ձեզ, շնավում է, անցած տարվա մկետոններին, այսօր ձեր մի տարի հանդարակ, Աստված զորացնի ձեզ, մենք կլիպ ունենք, հետո փառաբանությունից հետո միացնենք, կնայենք, բերեք սերտած ավետարանագործության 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 Իսուս Քրիստոսյանով հաքենք տալի քեզ, վեցարում ենք Սուրբ անունը, որ դու կասներ կյանքում կմնես Տրոյթյան, որ դու մեզ ընտրել ես, քեզ բաժնես, որ քո անունը հարավորին է միջներ, խնդրում ենք ու Սուրբ Հոգու ներկայություն այս միջավայրում, մեզ Սուրբ զորութիւն, մեզ Սուրբ Հոգով, որ մենք ծայնով, մեկ հոգով քեզ հարավանենք ու երկխմբակենք դեր Աստվածքին, դու օրհնված ես միջավայրը ու Սուրբ Հոգու զորութիւն, դու ամեն մարդ, ով որ եկել է կանել աքո առաջ, իրաց հոգսերով, իրաց ուրախությունով, իրաց կարողությունով, անկարողությունով, որ որ նված լինեն քո մեջ ներջա, որ խոսքը դու բժշկող դեր Աստված բժշկյած հոգի ու մարդիկ, մղիքարող խոսքը դեր մղիքարի շինություն բերյած հոգիների, թող ուրախությունով հոգի, թող ուրախացնի ներջա, որ սրասնե ամեն մեկի ով կանգնած է քվարան է սրասնե, ես միջավերը, դեր ճակավոր գալիս է ճանապարհի, դու քո խոսքը բոլորի սրտի հասնի ու շոգին չմնա, դու օրհնված լինի այս միջավայրը, օրհնված այս օրը քո անունի պատկի համար է դեր, այս օրը քեզ է պատկանում, ու դու փառավորվի ես օրի մեջ, դու մեր մտքեր ու հոգի, ամբողջ մի ուսուն կոկու ուշխանության ուսկոնության տաղերնի, դու մեր մտքի կարի վրա նստած ենք, մեր դեր Իսուս Քրիստոսը, որ ոչ աջ, որ ձալ չծրվենք ինքերով, փառավորվի ու Սուրբ խոսքը զորավոր, որ մաքրում ու սրբում ամեն մարդում ու որ կան մենք ես, որ նված լինի քո Սուրբ անունը մեր միջավայրում, մեր եկեղեցում, մեր մեր, քո սերը զորավոր, դու օրից օր աճի, քո ողորմությունը Հայր Աստված Հիսուս Քրիստոսյանը, անպակաս լինի մեզանից, ու դու փառավորվի հավիտյան ու հավիտից, ալելույա, ամեն։ Слава Богу! Будем прославлять в одном духе Иисуса Христа. Возрадовался я, когда мне сказали, пойдем в дом Господень. Вот стоят ноги наши во дворах Твоих, Отец наш. Благословляем Тебя, ибо один день во дворах Твоих лучше тысячи. Желаю лучше быть у порога в Доме Божьем, нежели жить в шатрах нечестия. Аллилуйя! Слав Господа и провозглашай имя Его превыше небес. Аминь! Yeah.
Господу вся земля, служите Господу с весельем, идите перед лицо Его со восклицанием, познайте, что Господь есть Бог, что Он сотворил нас, и мы Его, Его народ, и овцы, и пастырь Его. Аминь, аллилуйя. Который есть в нас, Иисус Христос. Благодарим и превозносим Тебя за Твою великую милость, Господь. Лучше один день во дворах Твоих, Господь, нежели тысячи дней без Тебя. В этом мире, Господь, благослови, Господь, сегодняшний день, каждый, кто здесь стоит, Господь. Милости Твоей, Господь, полна вся земля, Господь. Поем мы Тебе, Господь, хвалим, Господь, Тебя, Твое имя, Господь, превозносим. Говорим, Царь царей, Господь, расскажи, царство сегодня. Сердце Господне нас. Аллилуйя.
Спасибо, Отец наш Небесный, за Твою любовь. Ты доказал, отдал Сына за нас, Иисус. Слава Тебе на небесах, Господи, на небе и на земле. Слава Тебе, возноси имя. Ты достоин всей хвалы, Отец. Слава Господу. Посади его, чьи вчера шары есть, Дядь. Лишь я для Тебя сам. Ով ողորմությունով այստեղ դե Հիսուս, ով հարավանում է ծարոնքը սուր խանում է,
Արքաների արքա, Տերերի Տիրոջ անուն, մեծանում ենք ես հայր բարի, Իսուս Քրիստոս մեր Խրկիչ, թող հոգիք այսօր Տեր Աստված ամեն մեկի սրտին խոսա Տեր Աստված, Տեր ջանողություն ցույց տաս, մխիթարի, բժշկի, ազատագրի հայրս, Տեր ջան, սպասում ենք ես, որ դու այսօր մեր սրտերին խոսալու մանուն ես Տեր ջան, սպասելով եկել ենք Տեր ջան, սպասում ունենք ես ինձ Իսուս Քրիստոս, ամեն մեկիս հետ խոսա ես, օրդի Տեր Աստված, շնորհակալություն քեզ Իսուս Քրիստոս, ոչ եղեցիկ ես Հայր Աստված, մի սքանչելի ես Տեր Իսուս Քրիստոս, թող ամեն մեկ ասի այս խոսքերը Տիրոջ, Տերերի Տիրոջ, փառք ես Իսուս, որ դու կաս, մեր գողությունն է քեզ հետ, ու ասում քեզ Իսուս, որ սիրում ենք ես Հայրս, Տեր ջան, դու ամեն բանից վերև ես Տեր Իսուս, ինչ Տեր Աստված վիճակի մեջ այսօր կանք, դու դրանից վերև ես, մենք հավատում ենք Տեր Իսուս, որ դու ազատագրող Աստված ես Տեր, այսօր Տեր Աստված ազատագրության օրը Տեր, այսօր ուրախության օրը Իսուս Քրիստոս, որովհետև մենք քո տան մեջ ենք Հայր, ունենք հրկությունը քո Տեր, ինչ է որ մեզ հետ պատահի Տեր Աստված, հավատք թող, որ մեր ուշի մեղ լինի Տեր Աստված, որ քեզ Տեր Իսուս փառաբանենք ու մեծանենք ամեն մի դժվարության մեջ, ուրախության օրերում Տեր ջան, քեզ հիշենք ու քեզ փառաբանենք Հայրս, շնորհակալություն որ դու ես Տեր Իսուս, օրհնյալ ես դու Հայր Աստված, ինչ գեղեցիկ ու սքանչելի ես Տեր Աստված, փառք պատիվ քեզ Հայրս, ուղղություն ու մեծարան քեզ Իսուս Քրիստոս, փառավորվի Հայրը որդի ես Սուրբ մենք երեք ընկերություն ենք ունեցել, բարդ Տիրոջ, ամեն ինչ
Միջև հրավիրենք մեր մեկրկողներն առաջ ուղորդենք այդ մեր եկեղեցու կողմից է, ով որ չի երեկ կարողացեք այլ, մենք ունենք 5 րոպե անձրոլիկ նային, հետո խոսենք փոխանցենք մեր հյուրին։ Thank you.
Сидай, как я сюда ворваться гад. Але ты отпомнил, ты если все равно. Если к нашему соку слова ворваться, хаптала ли чай не брала. Але, але ты ворваться на чай. Ինանը ճանապարհ ինան։ Կեսը հաղթահարել ենք, երկել ենք հավատում ձեր հարկտիրը, չկատ է հատնշան։ Խնդրենք մեր ուրին, թե որդին։ Да, слава Богу, слава Иисусу Христу. Для меня великая честь сегодня поздравить вас и помолиться за вас, за каждого из вас. Вот, вчера был праздник, и да, слава Богу. И крещение, это действительно, как вот присяга, только не просто земному царю и земному царству, а присяга царю царей, Богу богов и царству всех царств, самому великому царству, царству небесному, царству Божьему. Так что поздравляю вас с принятием гражданство Царства Божьего. Граждане, сограждане святых и своим Богу. И крещение действительно это великая благодать. Благословляю вас и всех, кто вчера принимал крещение, также благословляю их всех во имя Господне. И пою это благословение, старое доброе библейское благословение, которое Бог дал однажды Моисею, чтобы этими словами благословляли сынов Израиля. И Бог говорит, и я благословлю их. Да благословит тебя Господь и сохранит тебя. Да призрит на тебя Господь светлым лицом своим. И помилует тебя, да обратит Господь лицо свое на тебя и даст тебе мир. Во имя Иисуса Христа, Бог Авраама, Исаака и Израиля, Бог патриархов и пророков, Отец наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, благослови Господь сегодня детей Своих, благослови сегодня народ Свой, благослови Господь сегодня, молю Тебя, кто вступил в завет, вечный, святой, новый завет через кровь Господа Иисуса Христа, и кто совершил вчера Господь это водное погружение, крещение во имя Иисуса Христа, во имя Господне. Благослови, Господь. Да пребудет Твоя милость с ними, Господь. Они действительно отныне граждане, полноправные, полноправные граждане Царства Твоего, Божьего Святого. Боже, и обещание служения Тебе доброй совестью, данное ими, Господь, Ты хранишь, Ты знаешь, Господь, оберегая их, каждого из них. Боже, Твои ангелы, Господь, сохраняют их на всех путях во имя Иисуса Христа. И пусть, Господь, каждый из них и те, кто сейчас отсутствует, принявший вчера это водное святое крещение, дойдут до конца. Пусть каждый из них, Боже, дойдет до конца. Боже, чтобы в вечной радости славить Тебя, Господь, на небесах. Благослови, Господь, их, их дома, их ближних, родных во имя Иисуса Христа. Аминь. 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 Так, ты же, достать себе, да? Здесь церковь, здесь дай классная, здесь от Сирелии. Здесь более остаток, где нам спадывали. Ой, слушай, это наверное залез. Перекрываться, даже мы там прямо три минуты. Линейки Ресоля, Парабор, Басокосковки, Кисей. Архиепископ Сергей Журавлев, Монацация из Карцовинки, Папликасы, Тюмен Антонек, Сирек, Ева Сейм, Шатлин, Тереш, Оттянин, Тереш, Тарай, Терохин, Зес.
Слава Богу! Слава Иисусу Христу! Спасителю нашему Господу! И ни в ком другом нет спасения. Братья, сестры, нет другого имени под небом, данного нам, людям, которым надлежало бы нам спастись, которым спасены, которым спасались. Друзья, благословляю сегодня вас. Для меня великая честь сегодня делиться Словом Божьим с вами, делиться свидетельством. Я молюсь за армянский народ, молюсь за Кавказ. Хотя в Армении я был только лишь один раз, проповедуя Слово Божье в Ереване, у Арама Затряна был в гостях, и Слово Веры тоже был в гостях у них, проповедовал, но это было давно уже. И проповедовал на конференции в Армении. И с того самого приезда я, скажу так, молюсь за Армению, о духовном пробуждении армянского народа. Я был на тех местах, и в очередной день, и везде нас повозили по всей Армении. За неделю показали, так или иначе, ну, всю страну показали. Был там, где Ной, свой виноградник, имел, да, значит, видел Арарат издали так, да. Видел ту тюрьму, где Григорий Великий сидел в узах, да. И хотя в Армении я был лишь один раз, но вот та поездка, она очень сильно коснулась меня. Бог коснулся очень сильно моего сердца. В Грузии я бываю часто, у нас церковь в Руставе и в Цараване, сейчас служение нашей церкви. И один из священников наших там в Грузии, его Ривас зовут, Ривази, Джан Хотели. Я знаю, что Джан очень красивое слово такое, да, в Армении. Да, в Грузии оно тоже есть, но оно немного другое значение чуть есть, этого слова. Мне понравилась одна там пожилая армянка молилась. Иисус Жан, Иисус Жан. Это, в общем, там уже Христос был. Жан, это сладкий, красивый, beautiful, великолепный. Да, значит, в Грузии священника нашего фамилия Джан, тоже Джан Хотели, Джан Сила. Он сам сван, настоящий сван, со сванетти. Да, да, и у них это сила, непобедимая сила, Джан, непобедимая сила. Да, слава Богу. Так что, Иисус, Джан, спасибо, что дал нам возможность встретиться и дал возможность мне поделиться Словом Твоим, Господь, с народом Твоим. Благослови сегодня всех нас, благослови, Господь, сегодня это собрание, благослови сегодня деток наших, внуков наших, благослови, Господь, кто онлайн подключился, подключается сейчас. Благослови всех во имя Господне. Аминь. Да, и передаю привет большой от своей семьи. Я обещался приехать не один, но получилось так, что приехал и раньше, чем надо было чуть, и приехал один. Но моя семья большой привет передает вам. У нас с супругой шестеро детей. У нас, да, три мальчика, три девочки. Нас Бог благословил. Слава Богу. Внуки тоже, наверное, онлайн смотрят. Я не знаю, посмотрят, наверное, запись уже. Да, у нас два внука. Три кота. Вот, как бы, все наше хозяйство. Но, знаете, я просил сегодня в Туле, мои дети в Туле, на служении в одной из церквей. В воскресенье буду у них проповедовать, там центр реабилитации, и очень хорошие братья, они передавали вам всем привет. Так что да, от вас передам привет. И сегодня хочу поделиться Словом Божьим, и, наверное, свидетельством тоже. И начать хочу с того слова, которое является моей ремой, моим откровением. Вы знаете, что слово, само слово, да, оно на греческом языке, на котором написана была Библия Нового Завета, оно по-разному звучит. Есть графе, допустим, да, это значит, вот записанное слово, допустим, на бумаге, да, старым способом, или вот на наших гаджетах, допустим, да, мы скачиваем Библии, это графе. Есть логос, это мудрость, сила, тоже совет вечный, это
Откровение тоже. И Логос – это великое слово, которое к Господу тоже относится. Как раз в начале был Логос этот, великий Логос Бога. Но есть еще одно слово – Рема. Рема означает откровение, которое частью тебя самого стало. Это откровение, которое, которым ты живешь. И тебе его уже хоть кол, как говорят на голове чеши, тебе его уже хоть режь тебя, но это часть тебя самого. Это от тебя не отнять. Григорий, кстати, великий, он в каземате сидел, думали, умер уже. Царь даже не верил, что он выжил. Думали уже все, умер, изгнил уже там, а он был живой. Почему выжил Григорий? В той яме. Выжить было невозможно по-человечески. А как он выжил? Выжил ремой. А имел слово от Бога, откровение. И это откровение, как помните в Библии, Иосиф, да, пережил тоже узы, заточение. Как он пережил? Имея рему Бога, имея откровение от Бога. И очень важно, чтобы верующий человек имел откровение от Бога, имел это слово от Бога. И это то, чем мы живем и движемся и существуем, каждый верующий. И вот по поводу тоже крещаемых. Вчера я-то не был, я тоже посмотрел только лишь вот запись крещения. Да, пастор очень красиво смотрится. Да, значит, да. Вот, и крещаемые вот в белом, мне так нравится, когда в таких белоснежных одеждах, таких очень красиво. Торжественно, красиво. И знаете, греческое слово «баптизо», «баптизо», оно переводится как «крещение», да, у нас, «погружение», «погружение». Но дело в том, что в современном греческом языке, да, это погружение, в смысле, вот как мы видели сейчас, окунание, окунание. Но во времена Иисуса Христа и во времена... Да, кстати, тогда же, когда еще Армения, тогда Великая Армения, от моря до моря, огромная была страна в то время, по карте судя. Так вот, в то время, еще в 301 году, когда как государственную религию христианство приняла, первая страна в мире. Так вот, в те времена слово «баптизо», если во времена Григория Великого мы сказали бы «баптизо», в те времена это слово имело немного другое значение, чуть иное значение. И до Иисуса Христа, лет 300 до Иисуса Христа, также это слово, оно чуть иное значение имело. Не просто окунание, а погрузиться и там и остаться. И просолиться всем тем, во что-то погрузился. Пропитаться всем тем, во что-то погрузился. И чаще всего использовалось слово «баптизо» во времена Иисуса Христа, во времена Нового Завета, для описания соления огурцов и овощей и прочих. Любите огурчики? Да. Соленые огурчики любите? А малосольные любите огурчики малосольные? Все любим. Все любим? Это хорошо. Не, кавказской кухни это вообще, это сказка. Да. Но вот греки, когда они, допустим, делали малосольные огурцы, они баптизо не употребляли слово по отношению к ним. То есть это еще не баптистские огурцы были еще. А какие были баптистские огурцы? Те, которые уже имели соль в себе, внутри себя имели соль уже, не просто на шкурке. Малосол хорош, сочетание соленого и свежего. Он на шкурке уже чуть соленый, а внутри он сохраняет то же самое свойство, что и собратья его по грядке, элемент свежести. И вот сочетание свежести и солености создает такой, ну, привкус такой, удивительный вкус такой, да? Вот. Но греки баптизо не называли такие огурцы, а огурцы, которые полностью прошли просолку, которые имели весь этот дух этого рассола в себе, соль в себе, и отдали свой дух этому рассолу. Вот это уже было баптизо. И Новый Завет говорит, имейте соль в себе, не просто на шкурке, не просто внешне что-то, да, чуть-чуть подсолились. Нет, просолитесь, то есть пропитайтесь им. И вот, а еще, это же слово «баптизо» использовалось для описания прокраски тканей. Когда ткань, в то время очень сильно ценилась пурпур, это царская считалась вообще краска, из моллюсков выделялась очень дорогая краска эта,
и проходил очень сложный процесс прокраски тканей. И вот, если, ну, в то время тоже разные были изготовители, производители тоже были разные, были и, ну, халтуру тоже делали. Тоже, может, не китайцы, не знаю, но были в том время тоже какие-то. Так вот, и в городах греческих, в каждом полисе были свои вот эти вот, как бы, ну, как сказать, ответственные товарищи такие, которые следили за тем, чтобы потребитель был защищен. И они проверяли прокраску тканей. Допустим, могли прийти на любое производство или уже там, ну, склад готовой продукции, где был, взять, допустим, какой-то отрез ткани и отдавали женщинам. А те и варили, и стирали, и парили, все, что, одним словом, делали все, что могли с этой тканью. И если краска выделялась, и если цвет менялся чуть, все, браковали, это не баптизо. Но если краска полностью пропиталась так хорошо, что после всех стирок, парок, варок, ткань оставалась такая же яркая, насыщенная, краска не выделялась, то греки говорили «баптизо», «баптизо», значит, она полностью пропиталась, прокрасилась. Друзья, а сегодня чем мы прокрашиваемся? Наша жизнь — кровью Иисуса Христа, кровью Агнца Божьего. И настоящий баптизо, когда мы пропитаемся так Господом, что уже никакие стирки, парки и варки этого мира уже не страшны. Слава Богу. Так что, дамы и господа, братья и сестры, баптизо, погружаемся в Господа. Слова Иисуса можно так перевести на современный, как бы уже, да, манер, что кто уверует в Меня и погрузится в Меня и пропитается Мною, будет спасен. Кто не будет веровать, осужден будет. Так и погибнет на грядке мира сего. Но Бог хочет, чтобы все спаслись. Он хочет, чтобы каждая душа была спасена. Чтобы урожай, великий урожай на этой земле не погиб на грядках, не погиб на поле. Чтобы все в закрома пошло. Чтобы действительно было спасение для всех. Бог хочет, чтобы все люди спаслись и достигли познания истины, написано 1 Тимофею, 2 глава. И в 5 стихе написано: «Ибо един Бог и един посредник между Богом и человеками, человек Христос Иисус». А в начале 6 стиха написано: «Предавший себя для искупления всех». Слава Богу, друзья! И вот какое благовестие хочу я вам донести, какое откровение. Пусть это откровение Дух Божий сегодня, прошу Тебя, Дух Святой, наше общение с Тобой сегодня, донеси до моих братьев, сестер, это откровение. Откровение из Евангелия от Иоанна, 11:25. Я живу этим откровением, живу этим словом, слова Иисуса Христа. Евангелие от Иоанна 11:25. Это моя рема. Это то слово, которым я живу.